Всем привет! Здравствуйте, уважаемые подписчицы, подписчики и гости моего канала. С вами Майя Сан. Сегодня мы с вами будем гадать, поскольку у меня недавно появилась новая колода. Мне хочется попробовать на ней что-то сделать. И первое гадание, вот честно признаюсь, до этого момента я на этой колоде еще ни разу не гадала. Это будет мой дебют, можно сказать, на колоде Таро у камина. И поэтому первое гадание, которое я проведу на этой колоде, будет на новую колоду. То есть есть такие группы гаданий, я думаю, что вы все знаете о них. Когда у нас появляется новая колода, то нам надо понять вообще, что это у нас такой за зверь появился, за новый инструмент, как им пользоваться. И для того, чтобы в этом лучше разобраться, можно даже у колоды об этом спросить напрямую. У меня достаточно долгое такое гадание на 14 вопросов есть к новой колоде, к любой новой колоде, в частности вот к этой. И сегодня я буду у колоды спрашивать. Итак, вот могу сейчас хорошо оценить, насколько легко тасуется эта колода. И получается, первая карта у нас будет, что эта колода может рассказать о себе. Какая как бы будет главная карта в этой колоде. Так сказать, ее сигнификатор. И посмотрите, что выпало. У меня выпала карта Иерофанта. То есть получается вообще шикарная просто трактовочка. Получается, что колода будет меня в чем-то учить, в чем-то помогать. То есть это колода, которая знает истину. То есть у нее есть знания определенные, которым она меня будет учить. Тут Иерофант в образе учителя у нас изображен. И поэтому, в принципе, очень хорошая карта. Мне нравится. Мне нравится, как она себя проявила. Какой колода меня видит? Кто я такая в этой колоде? Очень интересно. Давайте посмотрим, кто же я такая-то в этой колоде. Ох, пятерка кубков. Разочарованная женщина, в чем-то обиженная. Интересно, она меня видит. Может быть, сейчас в чем-то это настроение соответствует действительности. Возможно, карты это чувствуют. Вот получается, что я такая, может быть, разочаровавшаяся в чем-то дама. В чем сильная сторона этой колоды? Давайте посмотрим. В чем сильная сторона? Император. Но император у нас карта порядка, когда без лишней воды напрямую, ну как император говорит у нас, отдает приказания, отдает поручения, как бы помиловать, значит помиловать, казнить, значит казнить. И вот колода, наверное, она будет, судя по карте, которая выпала на этот вопрос, она будет просто вот прямо отвечать на поставленные вопросы и правильно вносить какие-то свои советы, даже не с точки зрения рекомендации, а может быть так четко и напрямую. Может, у меня она будет так работать. Посмотрим. Ой, убежала. В чем слабая сторона этой колоды? Давайте посмотрим. Тут нужно быть самокритичной. Может ли колода сказать, в чем ее слабая сторона? Посмотрим. Восьмерка кубков. В чем же слабая сторона данной колоды? Никогда не довольна тем, что имею, и всегда стремлюсь к чему-то новому. Такой ответ дала мне колода Таро у камина. То есть нет идеального расклада, всегда можно стремиться сделать расклад еще лучше.
Может быть, будет казаться, что можно еще лучше как-то сделать, еще лучше трактовать. Нету полной удовлетворенности, не будет от колоды. Может быть, у меня всегда может быть ощущение, что есть еще куда расти. В чем отличительная черта колоды? Ой, отличительная черта уже пошла. Отличительная черта. Король кубков. Ну, здесь, судя по всему, очень много экспрессии, много чувств. Очень хорошо, тонко чувствует душу эта колода, вероятнее всего, потому что король кубков – это прям магистр в области чувств. В чем моя отличительная черта? Смотрим, моя личная отличительная черта. Как это видит колода? Чем я отличаюсь от других? Постоянные трансформации. Могу легко оставить нечто и перейти к чему-то новому. Как эти два аспекта могут взаимодействовать? То есть отличительная черта колоды – это ее тонкая чувствительность, и моя отличительная черта – это может быть тяга к постоянным переменам. Посмотрим, как эти два могут взаимодействовать аспекта. Но это карта победителей, то есть мы вместе с этой колодой сможем достичь каких-то побед определенных. Может быть, она меня направит, также, если я буду для себя гадать, на какой-то путь к победам через трансформации. Она будет чувствовать, в какую сторону мне себя трансформировать, давать мне дельные советы и в результате приводить меня к победе. Наша точка соприкосновения, то есть зачем эта колода мне и что она мне может дать, как бы почему я ее выбрала, в чем притяжение происходит, по какому признаку, я не знаю, как правильно выразиться, что меня будет притягивать в этой колоде. Может быть, через нее начнут деньги приходить? Потому что король пентаклей, то есть человек, который, возможно, платные расклады будут какие-то через эту колоду идти. Но тут идет явно денежный какой-то аспект. Денежный, как часть дела, как такой фундамент. Посмотрим далее. Как лучше всего взаимодействовать с этой колодой? Как лучше всего взаимодействовать с этой колодой? Ну, рыцарь Пентаклей – это у нас неторопливая карта, то есть, получается, надо долго, упорно работать, развиваться и долго ждать какой-то отдачи, может быть, но отдача при определенных и длительных усилиях, отдача не заставит себя ждать. То есть тут как бы, если у нас уже рыцарь Пентаклей вышел, то тут говорится о длительной и кропотливой работе с этой колодой. Что поможет мне лучше понять колоду? Что поможет мне лучше понять колоду? Королева мечей. Честно говоря, тут уже прям кажется, что можно вопросы лично задавать авторам-составителям, и они мне помогут. Я даже вот догадываюсь, кто эта женщина и как она может помочь. Вот. Что лучше поможет понять. Но если уже не брать конкретных каких-то личностей, то скорее постоянная практика, я так думаю.
Тут у нас королева мечей, она с картами вместе вот прям находится и гадает активно. То есть чем больше буду практиковать, тем больше буду понимать данную колоду. Чего мне не хватает? Чего мне не хватает? Совет от колоды. Туз пентаклей. Вдохновение к зарабатыванию денег не хватает. Не хватает, скажем так, импульса для того, чтобы сделать, может быть, гадание основной своей нишей заработка. Потому что, ну, на данный момент, как бы, я имею некоторые доходы, но это не постоянное, и это не то, за счет чего я живу. То есть карты Таро — это скорее хобби, чем реальная работа. Ну, а тут, может быть, карты говорят о том, что мне не хватает более серьезного подхода и вдохновения для того, чтобы сделать это действительно своим делом. Как сложится наше сотрудничество? Вместе с колодой карт Таро Камина. Угу. Но, скажем, легким оно не будет однозначно. Тут рыцари мечей, и придется действовать. Ну, как бы колода это меня может будет где-то и обрубать, и наставлять, и говорить правду матку в лицо, неприятную правду. Но я буду с ней более резко. Вот почему-то мне эта колода идет, как вам сказать, при всей ее женской энергетике, у меня эта колода энергии такие достаточно целеустремленные, мужские идут. Несмотря на то, что сама по себе колода именно выполнена женщинами. У меня, возможно, она будет работать и групповато. Конкретно у меня с ней. Чему я могу научиться у этой колоды? Чему я могу научиться у этой колоды? Десятка пентаклей. Тому, как построить свою жизнь. У меня колода как бы толкает к материальному благополучию, я вижу. Тут прямо вот идет к изобилию, к богатству и так далее. Вот этот вот путь. И если бы я использовала закрывающую карту, какая карта будет закрывающей, вот какая сама бы колода, какая бы предпочла, чтобы была карта в качестве закрывающей. Я, честно говоря, не пользуюсь закрывающей картой, но вот в раскладе есть такой вопрос, я все-таки его задам ради интереса. Какая карта должна быть закрывающей? Ну, и колесница тут выпала. В принципе, очень даже гармонирует карта с общим раскладом, карта колесница, когда меня тут вот просто буквально колода с самого начала моего первого расклада, колода меня просто начала пинать какую-то в сторону работы и даже зарабатывания денег. Наверное, вот такая получилась интересный расклад и интересное поручение от самой колоды. Ну что ж, надеюсь, вам было интересно. Я опубликую расклад на интернет своем канале. Я не буду конкретно опираться на свой расклад, а просто опубликую вам схему для того, чтобы вы могли дома также использовать это гадание для любой новой колоды, которая у вас есть и которую вы хотите протестировать на себе. Конечно, это очень личное гадание, потому что ваши отношения с колодой, они очень персональные и индивидуальны. И поэтому я вам рекомендую не использовать онлайн-расклады, поэтому я гадала себе, не вам. Вот, не использовать чужие, а именно, если у вас есть личная колода, именно сделать для себя самой и посмотреть, что вам лично скажет колода. Ну, либо попросить у кого-нибудь, чтобы вам сделали
расклад на то, как вы с этой колодой дружите и взаимодействуете. Ну что ж, у меня все. Буду благодарна вам за лайк и подписку. И до встречи на моем канале. Всем пока!